Первая Коринфянам, 12 глава, 31 стих. Ревнуйте Адарак Башир, и я покажу вам путь еще превосходнейший. Ревнуйте Адарак Башир, и я покажу вам путь еще превосходнейший. Это чудесно, когда мы приходим в церковь, и вы видите, что Бог делает. Как Бог спасает людей, как алкоголик приходит и выходит трезвым. Это чудесно видеть наркомана, освобожденного силой Духа Святого. Это хорошо видеть, как опухоли выпадают из тела. Это хорошо и чудесно видеть, как Бог исцеляет разбитые сердца, как Он освобождает от депрессии и всего прочего. Мы верим в силе Божьей, амин. Мы верим в силу Духа Святого и в Его действия. Мы верим, что сила, которая воскресла Иисуса Христа из мертвых, что эта сила все еще для нас сегодня. Мы верим, что это время еще не прошло, оно только что начинается. Мы верим, что Бог собирается делать великие вещи, которые будут потрясать небо и земли, которые потрясут народы, которые изменят жизнь людей и потечет их, как река живое в Царство Небесное. Мы верим, что церковь, если она жива, и если Бог в церкви, то Бог должен продолжать делать чудеса и знамения сегодня. Бог должен исцелять, Бог должен освободить. Если Он не исцеляет, если Бог не способен к чему, не будет полезного. Если Бог не способен исцелять, если Он не способен спасать, если Бог не способен освобождать, если Бог не способен благословить финансово, тогда зачем в него верить? Он тогда получается, что Он парализированный Бог. Но я вам хочу сказать, что Бог не парализованный Бог. Аминь. Он жив и действенно. И Его Слово живо. Это Слово, которое мы говорим вам сегодня. Вот это Слово, которое я держу в этой книге. Это Слово, которое выходит из моих уст. Библия говорит, это Слово не просто есть буквы. Это не просто какие-то написанные стихи. Библия говорит, что это Слово, она имеет жизнь. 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 Не просто имеет жизнь. Библия говорит, что она действенна. Вы видите, я живой, поэтому вы слушаете мой голос. Потому что я живой, я двигаюсь, я жестикулирую. Потому что я живой. То, что живой, действует. И Библия говорит, Слово Божье, оно живо. И не просто живо, как, может быть, пулемет в реанимации. Нет, оно не находится в реанимации. Библия говорит, что это Слово живо и действенно. Я вам скажу, что это обозначает. Это значит Слово Божье. Точно как я действую здесь. Точно как я поднимаю свою руку здесь, поднимаю свою ногу здесь, точно таким же образом Бог говорит, слово, которое лежит в этой книге, слово, которое вы слышите своими ушами, слово, которое выходит из моих уст, слово, которое лежит в вашей полке, Бог говорит, оно не просто живо, но что она действенна. Дорогие мои, это Слово Божье, она трансформирует, она изменяет, она способна поставить вещи, органы тела, которые раньше отсутствовали, обратно туда. Это слово, когда она входит в ваше тело, вы начнете искать ваши опухоли, которые только что там было 2 минуты тому назад. Но сейчас, когда слово приходит, это опухоль исчезнет. Почему она исчезнет? Потому что она пришла лицо к лицу. Прикосновение Словом Божьим, Словом, которое живо, Словом, которое действенно. Это Слово поразило это опухоль, и опухоль пропала. Когда Слово Божье проходит через человека, проникает через душу человека, человек, который боролся с алкоголем, может быть, в протяжении 30 лет, он видит, что я не хочу больше пить, я не хочу больше курить, я не хочу больше колоться. Почему? Потому что человек встретится с Словом Божьим, принимал это Слово, и это Слово происходит чудеса и знамения.
I большинство из того, что Бог делает, Он делает через даров, или через дары Духа Святого. И мы верим в это все, то, что я говорил. Мы верим в силу Божью. Мы верим, что церковь должна быть жива и действенна. Мы верим, что на церковь должны приходить скептики и уходить оттуда смущенного. Мы верим, что атеисты должны приходить в церковь и уходить верующим. Потому что они видели кое-что своими глазами. Они видели Бога в действии. Мы верим в действенную церковь. Мы верим в действенную церковь. Мы верим в церковь, которая проявляет Иисуса. Мы верим в церковь деяния апостолов. Мы верим в силе в действия Петра. Мы верим в действия Павла. Мы верим в действия Филиппа. Мы верим в действия Тимофея. Мы верим в действия всего то, что написано в Библии. Мы верим, что действия Илья может повториться. Мы верим, что действия Елисея может повториться. Мы верим, что то, что произошло с Моисеем, может произойти с нами сегодня. Мы верим, что Бог способен. Это есть тот самый вчера, сегодня и во веки тот же. Аллилуйя! Он неизменный навсегда. Он неизменный навсегда, я говорю. Я говорю, он неизменный навсегда. Но Библия говорит, несмотря на все эти силы, несмотря на все эти действия, которые он делает, и которые мы видим уже в этой церкви, что Бог, что в Боге, вернее, еще есть какой-то путь. Один путь. Еще есть путь, который Бог называет каким? Превосходнейшим. Что может превосходить исцеление? Что может превосходить освобождение? Что может быть больше, чем чудесное знамение спасения, освобождения и искупления, которые мы видим здесь каждый день? Библия говорит, есть путь, который превосходит пути остальные, которые мы знаем. Давайте читаем ниже, глава 13, и 13 стих. Давайте найдем этот путь. Что это, который он покажет нам? Он говорит, ревнуйте, 31 стих, 12 глава, ревнуйте о дарах ваших. И я покажу вам еще путь. Видите, мы ревнуем в этой церкви о дарах духовных. И они действуют у нас, слава Богу. Люди пророчествуют в этой церкви. Люди видят видения в этой церкви. Люди имеют слово знания мудрости в этой церкви. Но это хорошо. Библия говорит, что ревнуете, и мы ревнуем об этом. Бог говорит, когда мы ревнуем, пока мы ревнуем, Он нам сделает сюрприз. И Он покажет нам еще что-то, которое еще лучше всего то, что мы имели раньше. Что это? 13 стих, 13 глава. А теперь прибывают эти три. Вера, надежда. Вера – хорошая штука, не так ли? Без веры никто не может спастись. Это очень важно. Вера очень важна. Без веры мы не пришли к Богу. Благодатью мы спасены, да. Но мы не могли прийти. Мы не знали, что мы спасены. Только через веру. Мы приняли эту благодать, которая спасла нас. Надежда хорошо. Надежда это то, что нам делает знать, что если я больной, я знаю, что я исцелен. Если я еще не исцелился сегодня, я знаю, что я обязательно получу исцеление. Надежда это то, что вам дает уверенность о том, что ваша жизнь не напрасна. Что если плохо сегодня, будет хорошо завтра. Если бы не надежда, мы бы не знали, что ждет нас завтра. Но мы знаем, благодаря надежде, что Иисус сказал, я пошел приготовить вам место. Но я приду обратно, чтобы взять вас со мной. И там, где я буду, чтобы вы там были, также вместе со мной. Это благодаря надежде. Но Библия говорит, что кроме веры и надежды, что есть что-то, которое важнее, чем их обои. Это вера. Это любовь. Любовь. Библия говорит, 13 стих, а теперь прибывает эти три, вера, надежда, любовь, но любовь из них больше.
Поэтому сегодня я говорю о любви. Видите, мы в домашних группах рассматриваем любовь, тему любовь. Мы говорим часто о любви. Но я сегодня хочу говорить о другой любви. Часто мы говорим о любви, которую мы имеем к своему соседу. Но дело в том, что это не первая заповедь. Первая заповедь гласит по-другому. Да, там тоже есть слово любовь, но это не любовь к ближнему только. Но есть любовь, которая превыше всякой любви. Есть любовь, о которой Бог говорит и называет его путь превосходнейший. И целая глава посвящена этому. Есть любовь, которая так важна, что Библия даже это называет характером Бога. 1 Иоанна 4:8. Библия говорит, кто любит, тот от Бога. Кто не любит, то вообще Бога не знает. Потому что Бог есть любовь. Здесь Бог есть любовь. Теперь мы это знаем, что Бог есть любовь. Мы знаем, что Бог так возлюбил нас, что Он отдал единственное, то, что у Него есть. Самое дорогое, то, что у Него есть. Единородного Сына. Единственный сын, кого Он родил, Он отдал Его за тебя, чтобы Он понес позоры, и чтобы Он умер за тебя, и Он это делал. Иисус умер за меня, если бы я был единственным грешником на свете. Если бы ты был единственным грешником на свете, Иисус бы оставил небо. Он бы оставил все богатство там, Он бы пришел на землю, чтобы тебя найти, чтобы тебя вывести из ада, чтобы тебя оторвать от мира сего, чтобы тебя спасти от суеты, чтобы тебя очистить от грехов, чтобы тебя спасти и отнести тебя в Царство Небесное. Если бы ты был единственным, Иисус это бы сделал для тебя. Если бы никого на свете нету, кроме тебя, Иисус бы пришел, и Он бы пошел, и висился на крест, чтобы ты был спасен. Поэтому настолько Бог тебя любит, настолько Он тебя любит, насколько Он тебя любит, Он влюблен в тебя полностью. Он думает о тебе каждый день. Ты спишь, но Он вообще не спит. Только чтобы охранять тебя. Ты отдыхаешь, Он вообще только смотрит на тебя. Его глаза даже не мигают. Благодаря тебя. Вы любите ваши детей, но вы ложите их спать, и вы тоже спите в другой постели, потому что ваша тела не видишь. Но Бог любит вас только, что Он не может ложиться спать. Он наблюдает за вами все время. Насколько Он вас любит. И сейчас день и ночь Иисус ходатайствует за вас. Он молится за вас день и ночь. А мы порой не можем даже молиться за тебя за один день, даже полдня даже иногда. Но Иисус молится за каждого из нас день и ночь. Теперь, что значит первая заповедь? Давайте откроем от Матфея 22. От Матфея 22. Тридцать стиха по 38 стихи. 36 по 38. Слушайте внимательно. Очень важная проповедь сегодня. Учитель, какая наибольшая заповедь в законе? Учитель, какая наибольшая заповедь в законе? Иисус сказал ему, возлюби Бога, Господа Бога твоего, всем сердцем твоим, и всей душой твоей, и всем разумением твоим. Это первая и наибольшая заповедь. Вторая же подобная. Возлюби ближнего твоего, как самого себя. Почему Иисус называет первую заповедь наибольшая заповедь и первая заповедь? Возлюби Бога. Потому что есть разница между возлюби ближнего и возлюби Бога. Вы видите, когда, давайте начнем со второго. Возлюби ближнего, Библия говорит, как самого себя. Правда? За это не надо, стараться слишком много. Но Бог говорит, возлюби Бога не как самого себя, не как ближнего.
Mnogi iz nas, my daje lubim bliźniego znaczy człowieka. Mnogi z nas my lubim i my lublem człowieków сегодня, больше, чем Бога. Есть многие из вас, которые здесь сегодня, и вы любите ваши детей больше, чем Бога. Вы ходите в церковь, и вы очень посвящены этой церкви, но вы нарушаете самую первую заповедь. Есть многие из вас сегодня, которые ходят сюда сегодня, и вы любите вашего мужа или жену больше, чем Бога, который создал эту жену для вас, который дал вам эти детей. Поэтому, именно поэтому получается так, что тех людей, которые вы думаете, что вы больше всех любите на свете, они чаще всего огорчают вас. Почему? Потому что вы изменили любовь к Богу, превратили его в любовь к человеку. Вы поставили на первое место второе, а на второе место вы поставили первое. Вы поставили вторичное первое. Но это не порядок. Надо первое поставить первичное первое, а вторичное второе. То есть, почему это необходимо? Некоторые, когда я думал, я тоже думал так, и многие так думали, что я не могу, как это я буду любить своих детей меньше, чем Бога. Бога, я не вижу Бога, а это же все-таки свои детей, это же все-таки своя жена, это все-таки мой муж. Но послушайте, дело в том, что то, что вы не знаете, то, что вы не понимаете, это именно в этом заключается. У нас проблема именно с ограниченностью нашей головы, ограниченностью нашего восприятия. У нас слишком маленький мозг, поэтому мы не можем разуметь то, что Бог разумеет. Когда Бог говорит, возлюбите Бога, вы здесь? Больше, чем своих детей, или свою жену, или свой супруг, Бог знает то, что Он говорит. Он не говорит, что возненавидите ваших детей. Он просто говорит, возлюбите Бога первое, больше, чем всего. Почему это необходимо? Потому что Бог есть любовь. Если вы будете любить Бога прежде, вы, как электричество, подключаете к сети. Вы подключаете к источнику любви. Он же сам есть любовь. Если вы отдаете ваше сердце Ему, и ваше сердце припилено к Нему, и от Него тогда будет течь, и Он будет питать вам этой любви. И от вас эта любовь будет без проблем уже идти к вашему супругу или к вашим детям. Потому что тогда это будет безболезненная любовь. Тогда это будет незаконченная любовь. Тогда это будет нелицеприятная любовь, потому что это любовь прямо идет. Но если вы наоборот поставите, вы любите ваших детей больше, чем Бога, а потом Бог на второе место. Тогда вы видите, человек это, почему дети очень спорят и имеют разногласия с своими детьми, со своими родителями, потому что они уже, им уже противна даже эту любовь материнская. Они уже думают, что мать контролирует их. Не мешай мне, я уже взрослая, я буду жить свою жизнь. А они не понимают, что эта мама старается любить их. Видите, почему это так получается? Потому что эти мамы и родители, они перепутали заповеди. Они сначала хотят любить детей, поэтому дети становятся бунтовстве против них. Потому что они сами не в подчиненности порядка Божьего. Божий порядок говорит, Бог сначала, а потом человек. А если ты не послушаешься Богу, тогда твои дети всегда будут бунтовать против тебя. Они не могут тебя слушаться до конца. Потому что ты тоже не слушаешься заповеди Божьей. Поэтому вся твоя любовь будет получаться наоборот, как насаждение для них. Сопротивление это будет весело у них. Почему? Потому что ты не имеешь источника. Даже если оно есть, иногда ты будешь уставать. Любить, тебе будет тяжело. Будет отяжелить время от времени. Почему? Потому что у тебя нет источника, который тебя должен питать. Вы здесь? У тебя нет источника постоянного питания. Почему люди разводятся? Почему муж говорит, я уже тебя не люблю, иди гулять. Я тоже пойду гулять.
Потому что у них нет источника питания этой любви. Бог есть источник. Ты сначала возлюби Бога всем сердцем. Поставь всем сердцем. Теперь что я имею в виду возлюби Бога всем сердцем? И я ашу вас удивить здесь. Hello? Вы слушаете меня? Послушайте здесь. Если вы пропустите все то, что я сказал, не пропустите это сейчас. Многие из нас, и Бог мне это сказал, только понедельник этот. Бог мне сказал, Sunday ты меня не любишь. Я бы шокирован. Я не мог себе это представить. Я начал говорить, Господи, ты что? Я оставил дом ради тебя. Я оставил работу, профессию ради тебя. Я оставил все ради тебя. Я служу тебе с утра до вечера. Я молюсь сколько часов в день. А Бог говорит, что ты это делаешь. Я не отрицаю, но ты меня не любишь. Я говорю, ой-ой-ой. Тогда мне стало грустно сразу. И Бог начал мне говорить. И он сказал, что он мне докажет это. Вы видите, и Бог мне объяснил. Ты все это делаешь. Ты ходишь в церковь. Ты служишь у меня. На самом деле, Иисус на первом месте моей жизни нет ничего большего. Но я это поставил сам. Я поставил Бога, что Он все самое главное, я его поставил там, и я начал ему служить. Это как работа для меня уже стало. И для многих из нас, хождение в церковь, это уже становится как порядок вещей. Это не побуждает меня любовью. Мы выходим, мы молимся, мы выходим сюда, давайте помолимся. Мы даже уже не представляем, что мы молимся какому-то конкретному личности. Мы уже молимся только в воздуху. Но мы не видим Иисуса. Если ты любишь человека, ты сосредоточиваешься на него, внимательно на ему. Ты видишь его, ты даже не хочешь ока выглядеть от него. Ты хочешь зрать на него полностью, концентрировать, сосредоточенность. Но когда мы делаем вещи для Бога, мы уже не сосредоточимся на это. Мы уже просто это делаем, как надо, так надо, так надо. И Бог мне говорил, я тебе докажу, что ты меня не любишь. И он мне напомнил год тому назад, или 1,5 года тому назад, когда я познакомился с моей женой. Он говорит, ты познакомился с боссом. Вспомни, как ты поступал. Дорогие, мне не надо было себе навязывать, чтобы общаться с боссом, когда я познакомился с ней. Мне не надо было себе напомнить, что мне надо звонить ей или что-то так. Или мне надо с ней общаться. Автоматически это хочется просто. Я рвусь к этому. Потому что я влюблен. Вы тоже влюблены когда-то. Когда человек влюблен, даже вне вашего вмешательства, мысли об этом человеке постоянно наслаждает вас. Вы не хотите даже думать о другом вещи, о других вещах. Вы хотите постоянно, как можно больше думать только об этом. Помните вашу первую любовь. Или когда-то, какую любовь, когда вы были влюблены. Видите, есть кого-то, кого вы любите еще сейчас в настоящее время. Есть что-то, которое вы любите. Теперь, есть ли что-то, которое дорого вам сегодня? Чего вы любите очень? Теперь, сравните любовь, которую вы имеете к этому человеку или к этой вещи, с любовью, которую вы имеете с Богом, к Богу. Вы можете обнаружить, что Бог в вашей жизни уже стал как господин какой-то, как памятник, которому вы идете и делаете обряды какие-то и переходите. Но в остальное время вы занимаетесь своим любимым делом. И Бог мне сказал, любовь – это общение. А я говорю, ну я же общаюсь с тобой, я же молюсь. А Бог говорит, да, ты превратил общение в слава тебе, Господь, я люблю тебя, Господь, в молитвы, на нечем языка и так далее. Но это не общение, это порядок. Говори так,
Говори слова Божьи, цитируй слова, говори. То есть определенные вещи. Есть некоторые люди, которые даже превратили отношения с Иисусом на 6 пунктов на получение исцеления, 5 пунктов, чтобы получить благословение, 3 пункта, чтобы это самое. Но какое будет быть отношение? Представляете себе, что я хочу, иметь интимные отношения с моей женой, извините меня за это. И я вытащиваю карточку. Говорю, первый пункт, скажи, я люблю ее. Второй пункт, ты красивая. Третий пункт, аллилуйя. Это кажется смешное, но это очень серьезное дело. На самом деле, именно так мы часто относимся к Богу. Сначала поклонение, или эти люди выходят на сцену, чтобы поклоняться Богу. Они даже уже не видят, что они делают. Кого они поклоняются. Они только уже видят себя, что я буду петь, я буду что-то делать. Сначала я это делаю, потом то. Они уже не видят, кому они это делают. Но когда ты влюблен, и Бог мне говорит, это разве общение? Общение. Ты помнишь, когда ты общался с своей женой? Я помню, это очень хорошо, серьезно. Помню, когда ты общался. Если она начинает говорить, я хочу ее слушать до завтра. Я даже иногда начинаю задавать вопросы, чтобы она больше говорила. Или я тоже хочу говорить, даже иногда я переговорил. Ради того, чтобы как-то найти это самое контакт. Вы знаете, что такое влюбиться кого-то? Или чего-то? Ничего больше дороже, многие из нас сейчас, мы стараемся, только стараемся поставить Бога на первом месте в своей жизни. Но не надо стараться. Если вы влюблены в Него, автоматически он на первом. Вы не хотите ничего больше, чтобы даже близко подошла к Нему. Автоматически вы полностью погружены в Него. Многие из нас, мы даже не знаем, мы даже не близки к тому, чтобы любить Бога. Мы 1000 километров находимся от любви к Богу. Мы хотим делать больше. Да, Слово Божье говорит, от Евангелия от Иоанна 12:15 говорит, или 14:15 говорит, если вы любите меня, вы соблюдите заповеди мои. Да, вы знаете, что мы делаем, христиане? К сожалению. Мы стараемся соблюдать его заповеди. Поэтому нам так тяжело. Мы стараемся не грешить, мы стараемся не делать то. А это не то, что он просит нам. Мы стараемся угождать его. Мы стараемся заблудать. Вот заблудать его заповеди. А это не то, что он говорит. Он говорит, если вы любите меня, ты влюбился в Иисуса, и ты не больше будешь стараться. Это будет просто произвольно, и беспроизвольно будет проистекать из тебя. Ты влюбился в человека, в девушку, и девушка скажет, если ты любишь меня, ты будешь меня целовать. Ты даже не будешь, ты пытаешься целовать ее, чтобы доказать ее, что ты любишь ее. Нет, ты целуешь ее, потому что ты любишь ее. Это не доказательство, это просто, ты хочешь это делать, иначе нельзя. То же самое, когда Бог говорит, если вы любите меня, соблюдите мои заповеди. Он не имеет в виду, что начните соблюдать заповеди, один, не кради, не делай то, и так далее, и третий, и четвертый. Он имеет в виду, что вы настолько влюблены в него, что автоматически вы даже не хотите, чтобы что-то мешало вам соблюдать его заповеди. Вы влюблены в него, вы даже не хотите ничего больше. Каждый раз вы просто нагружены, вы ищете. Видите, я помню, когда я был маленький в школе, и я был в классе, и, такие маленькие любви, да, и я был влюблен в одной девушке в классе. Она всегда сидит так, а я всегда, она с одного угла, когда мы смотрим, наши глаза всегда попадаются так. А кажется, что она тоже смотрит на мою сторону в это время. То есть, ты ищешь возможность найти общение с ним. Найти общение с ним. Каждый маленький путь, в кого ты влюблен, давай, свободно, аллилуйя.
Представляете, что значит влюбиться в кого-то или в чего-то? Но очень часто мы это вообще не понимаем, что нам необходимо любить Бога. Поэтому Иисус говорит здесь. Вы посмотрите, Иисус старался это донести до своих слушателей. Поэтому он даже старался даже это разбить в палочки, чтобы вы знали, что это значит. Когда вы влюбляетесь, это всем вашим естеством. Поэтому Иисус говорит здесь, 37 стих, Иисус сказал ему, возлюби Господа Бога своего. Не просто в разуме где-то, не просто где-то в душе. Я верю в Бога в душе. Вы знаете, почему эти люди, которые говорят, я верю в Бога в душе, они не спасены вообще. Они даже Бога не знают. Потому что в душе, где-то там, в душе, далеко где-то. А Бог есть конкретно живой личность, который с вами, очень ходит. Поэтому Иисус говорит, возлюби Господа Бога своего всем сердцем. Дорогие мои, всем сердцем. Всею душою. Всем разумением своим. Это парообраз, когда мы влюбляемся. Всем естеством. Влюбись в Иисуса. Многие из вас, вы ищете мужей, вы ищете жены, это не то, что вам надо. Это потому что вы еще не влюблены в Иисуса. Это потому что вы еще, вы просто умом служите Иисуса. Вы просто действием служите Иисуса. А Он с вами всегда рядом. Он очень общается с вами. Вы знаете, что такое влюбиться? Влюбитесь в Иисуса. Любите Его сердце, Бог говорит. Если вы будете так любить Иисуса, не будет сухости в вашей жизни Божьей. Вам не будет тяжело служить Богу. Вам не будет тяжело иметь победоносную христианскую жизнь. Победа всегда. Не будет тяжело, чтобы Бог отвечал на ваши проблемы, на ваши вопросы, на ваши молитвы. Потому что вы общаетесь с Ним каждый раз. Вы влюблены в Него, в ваше сердце, в Его сердце. Вы каждый месяц только о Нем. Вы ходите, вы вспоминаете о Нем. Вы разговариваете с Ним. Вы общаетесь с Ним. Не просто говорите, о, Дух Святой, аллилуйя, скажи мне что. О, ты здесь, привет, Дух Святой. Доброе утро, Дух Святой. Как порядок такие, доброе утро, Дух Святой. Не, просто знаешь, что Он там, и общается с Ним просто как естественно. И когда ты это делаешь, ты вообще не с ним всегда, он это знает. И когда ты молишься и просишь что-то за себя, он сразу тебя слушает. И вы знаете, с этого времени, когда Бог мне это сказал, я начал чувствовать, я начал слышать голос Божий, больше, чем когда-то. Я начал, просто моя жизнь изменилась за эту неделю. И давайте откроем одно местописание. Песни. Это до Исаия. Перед Исаия. 3 глава, с 1 по 5 стихи. 3 глава, с 1 по 5 стихи. Это есть, вся эта книга, песни была написана, чтобы показать любовь, которая должна быть между церковью, между верующими и женихом, Иисусом Христом. Вы здесь? Какая любовь должна быть между верующими и Иисусом Христом? Здесь говорит невеста, это верующий должна быть, это невеста. Мы невеста, как верующие. И здесь Библия говорит, мы, как мы влюблены в Иисуса, и мы так говорим, на ложе моем ночью искала я того, которого любит душа моя. И искала его, и не нашла его. Видите, обычно мы приходим домой, да, и очень часто мы устали, после тяжелой работы. И мы просто падаем на постель и спим. Но когда ты человек влюблен в человека, и ты пришел усталый с работы, и там, дома твоя жена или твой муж, который только что, ты влюблен в него полностью. Ты усталость попадает куда-то. Ты не падаешь на постели и спишь сразу. Сердце, даже постели твое сердце ищет, кого ты любишь. И это то, что должна быть. Вы видите, с нами с Иисусом, это то, что должна быть.
Te este te lublene tak Iisusa. Te priori da moi, te ne bude espada ataca cu bita, va. Te Força vida oh Iisus, des aleluia, ia blagdau te mego. Te faz novo estilo e novo crepos. E te spiš, e te protas mesto, voi son kak u nova raždjona va rebioka. Потому что ты весь день общался с Иисусом, тем, кого ты любишь. И не искала его и не нашла его. Второй стих. Встану же я, пойду по городу, по улицам и площадям, и буду искать того, которого любит душа моя. Бог использует образ любви между молодого человека и молодой женщиной. И видит, как сердце ее тянется к нему. Таким образом, такой голод должна быть в нас, к Иисусу, к Богу. Я пойду до конца света, чтобы найти его, общаться с ним. Если он с тобой, он говорит, что я не покину вас, Евреям 13:5, я не покину вас, я не оставлю вас. Представляете, если он вас с тобой так, рядом всегда, тебе не надо искать его по площадям, по всему городу, тогда какая жажда, каким рвением ты тогда будешь общаться с ним, потому что он всегда с тобой. Вчера Иисус мне сказал что-то, он говорит, представь, потому что каждый день я начал просить, Господи, я влюбился в тебя больше. И он говорит, ты сейчас уходишь на работу, ты знаешь, представь себе, потому что Дух Святой все равно с вами. Представь себе, что ты идешь с Иисусом рука об руки. Вы когда-нибудь видели, как люди влюбленные ходят рука об руки? Это должна быть обыкновенная вещь между нами и Иисусом каждый день. Мы должны так с ним ходить всегда. Вы должны видеть его лицо. И давайте будем просто читать дальше. Буду искать того, которого любит душа моя. Искала я его и нашла его. 3 стих. Встретили меня стражи, обходящие город, не видели ли вы того, которого любит душа моя? Не видели ли вы того, кого любит душа моя? Видите, когда вы любите Иисуса, вам не тяжело свидетельствовать другим, рассказывать другим о нем. Hello? Вам не тяжело. Знаете, я помню, когда я ходил с моей женой, когда она еще не была моей женой, тогда, кого в любом обществе, в любом кругу, я ищу возможность сказать, это моя будущая жена. Кого вы любите на самом деле, вы хотите всем рассказать. Вы влюблены, всем, вы весь погружены в это. Дорогие мои, давайте будем любить Иисуса. Давайте будем выполнять это. Если единственное, это есть единственная вещь, которую вы делаете на свете, что остальное получится. Это потому что это есть первая и наиважнейшая заповедь. Любить Бога всем сердцем. Многие говорят, что они любят Бога. А потом включается в телевизор, и там Роза Мария идет. Или как это у вас? Как это? Роза Мария, да? Что там идет сейчас? Она же Санта-Барбара идет. И вы включаете, хорошо, я потом Библию прочту. Я потом помолюсь. Это сразу показывается, кого они больше любят. Они больше любят Дику Марию или Шем Иисуса. Или Санта-Барбару больше любят Шем Иисуса. Серьезно, так получается. Это, видите, ваша искренняя любовь будет выявлена тогда, когда у вас будет альтернатив, конкуренция. Видите? Степень вашей любви будет определена, когда вызов придет. Тогда вы будете знать, насколько я действительно люблю его или ее. Если человек любит деньги больше, чем Бога, очень просто это определить. Когда больше нету денег, он начнет бегать туда, на север, на юг и так далее. Он уже забыл о Боге. Видно, кого он больше любит. Но давайте, дорогие мои, давайте влюбимся в Иисуса.
Passavi mi vona per messe. Vidi ni trudna eta dela. Lubov eta rešenje srca, a suda ishode. Ja budu ljubiti bia Gospod svim srcem. Sve krepo sa svim razumenjem. Ja budu toga тебе размышлял, Господь. И раньше я считал это слово размышляй о днем день и ночью. Мне было тяжело это делать. Но теперь мне не тяжело размышлять о нем каждый день и ночью. Потому что я по-настоящему влюблен. Я сейчас просто планирую, я молюсь, чтобы Господь мне дал, чтобы от тебя я так влюбился в Иисуса, как я был влюблен в мою жену тогда. Я тебя так, до такой степени, это уже будет хорошо. А Бог говорит, чтобы мы любили Иисуса еще больше. Давайте будем читать дальше. 4 стих. Но едва я отошла от ней, как нашла того, которого любит душа моя, ухватилась за него и не упустила его. Видите, каким образом мы должны ухватиться за Иисуса? Доколе не привела его в дом матери моей, и во внутренней комнате родителей моей, чтобы его никто не украл. Заклинаю вас, дочери Иерусалимские, перед нами или полевыми ланями. Не будете и не тревожите возлюбленной, доколе ей угодно. Что он старается здесь говорить? Он говорит всем конкурентам, дочери Иерусалимские, не тревожьте мою. Когда вы любите, вы можете говорить мир, вам будет легко прощаться с этим миром. Видите, мир и похоть очи, похоть плоти и гордость житейская всегда мешает нам двигаться с Богом. Но если вы влюблены, это будет решение на ваши проблемы. Это будет решение, вам не надо будет бороться с этим похотью плоти. Вам не надо будет бороться с похотью ушей. У вас есть одна любовь. Иисус достоин такой любовь. Аминь. Аминь. Представляете себе, что он ходит с ним. Что человек, который не влюблен в Иисуса, если что-то еще дороже из Бога в жизни кого-то, человек еще видит, что пить еще дороже Бога для его жизни, курение еще дороже Бога, прелюбодеяние и какие-то грехов еще дороже Бога, такой человек не может быть членом этой церкви. Это будет жесткий отбор. Я ожидаю, что останется только 300 человек или 500 человек после этого. Но все остальные будут ходить в церковь. Вы будете прихожане, но члены церкви. Перед тот список, который я принесу Богу, каждое утро я буду молиться за членов церкви. И это члены церкви, они будут отобраны очень жестко. И для того они должны влюбиться в Иисуса. И дорогие мои, влюбите в Иисуса. Это так просто. Это так просто. Я вам покажу пример того, кто влюблен в Иисуса. К Римлянам. 10 глава. К Римлянам, 10 глава. 8 глава, извините, я сказал 10. К Римлянам 8. 35 стиха. То отлучит нас от любви Божией. Скорбь, или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч. Как написано, за себя умерщвляют нас всякий день. Считают нас за овец, обреченные на заклание. Но все это преодолеваем силою возлюбившего нас. Теперь, мы знаем, что никто уже не отлучит Бога от любви к нам. Алло, слушайте сюда. Есть разница от того, кто отлучит нас от любви Божьей, и кто отлучит Бога от любви к нам. Его уже никто не отлучит точно от любви к нам, потому что он уже отдал себя полностью за нас. Теперь, Павел спрашивает, он дает Богу его слово, и он говорит: Господь, не просто никто не отлучит тебя от любви ко мне, но я еще тебе говорю, Господь, что никто
Ni atlushit meya otwoye lubi. To atlushit meya otete lubi kwa emu possible emu God for do. To atlushit be uje meya otete lubi. Ya lublom nibo. To te pen atlushit meya otete lubi. Nagata, Tesnata, Golod. Luce to be meya umeshivleali. So be ya umeral kaistedin. No, that is made for that never. Ya luce meya otete lubi. Ya lublom ponos to blebla. Ya недавно читал какую-то статью в газете. Я видел фотографию молодого человека и молодой девушки. Они покончили жизнь самоубийством. Это, они повесили вместе, обнятыми так. Только скелет остались после 5 лет. Они влюбились так сильно, их родители запрещали их, потому что пан девушке было 14 лет, она слишком маленькая, а пану было 18. Но они запретили их, они ушли 3 месяца, они старались сейчас, они могли, но они ушли, они повесили. Видите, человек, люди, которые влюблены в чего-то, они не боятся смерти. Кто отпустит меня уже теперь от любви Божьей? Знаете, я это говорил. Знаете, я готов положить свою жизнь за Бога. Но у меня было бы какое-то сожаление где-то. Было бы тяжело. Но сейчас радость я буду это делать. Я теперь понимаю Стефан. Потому что я влюблен в него. Никто не отпустит меня от него. Я в объятии его. Будь в объятии Иисуса. Будь в объятии Иисуса. Люби Бога своего. Всем сердцем. Всем разумением. Всей душой. Если вы пришли в церковь первый раз, может вы уже ходите несколько раз, мы приглашаем вас не просто принять Иисуса в ваше сердце, чтобы потом вы забыли о нем. Мы приглашаем вас любиться в Иисуса полностью. Забудьте о разочаровании жизни. Вы можете приобрести новую любовь. Любовь, которая вас никогда не предаст. Давайте преклоним нашу голову. Сидя, преклоним нашу голову. И будем побросаться к Иисусу. Помолитесь Господу, и говорить: Господь, я хочу влюбиться в Тебя на самом деле. Вы как вы любите ваших детей, видите, как вы любите ваших супруг, видите, первый раз, когда вы влюбились. Сейчас примите это то же самое решение, что Господь, я хочу влюбился в Тебя. Давайте каждый бы помолимся. Я хочу любить Тебя, Господь. Давайте все мы молимся об этом. Просто скажите Ему, как вы хотите Его любить. Скажите Ему, как вы хотите, чтобы Он был дорог в вашей жизни. Он заполнит каждую пустоту. Я уверяю вас. Он заполнит каждую пустоту. Он уберет каждое давление. Я уверяю вас. Он исцелит каждую болезнь. Я уверяю вас. Просто влюбитесь в Него. Он разрешит любые проблемы и сложности, и трудности. Но сначала отдайте ваши сердца Ему. Любите Иисуса. Любите Бога, Господа вашего, всем сердцем, всем разумением. Хотя бы до такой степени, которой вы любите вашу любимую вещь, или вашу любимую дочери, или вашу любимого сына. Хотя бы до этого степени окинуйте себя в этой любви. Окинуйте себя в этой любви. Если вы пришли первый раз, или вы не первый раз, но вы не живете в Боге, покайтесь в ваши грехи, расскажите Ему, что Господи простил мне все мои грехи. Расскажите Ему все, чтобы Он простил вам. Расскажите Ему все, что Господь простил мне все мои грехи, и я отныне буду любить Тебя, буду жить для Тебя. Расскажите Ему, чтобы Он все знает все равно, Он знает все ваши грехи. Попросите у Него прощения. Попросите у Него прощения. Попросите у Него прощения. Попросите у Него прощения. Пускай кровь Иисуса омывает вас от всякой нелюбви, от всякой нечистоты, от всякого греха.
Biblia говорит, я не покину вас, и я не оставлю вас. Он сам рядом с тобой сидит. Он стоит рядом с тобой. Он ждет твои объятия. Представляете себе, что they hold his name рукой области. Он рядом с тобой. Он ждет твои объятия. Deep